Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Вам же не сложно мышкой ткнуть? Приятного просмотра, друзья. Погнали! Первая способность Nature as Grasp протягивает лозы до указанной области. Они замедляют проходящих по ним врагов и наносят им урон крипом вдвое меньше. Лозы наносят на 50% больше урона, если касается дерева. Вторая способность Leech Seed. Герой каждую секунду высасывает жизнь из случайного врага, сначала из героев, забирает здоровье жертв и замедляет их. Третья способность Living Armor накладывает на выбранного героя или постройку защитный покров, увеличивающий регенерацию здоровья и броню. Четвертая способность Overgrowth Ульта. Вокруг героя разрастаются опутывающие врагов корни и лозы. Жертвы получают периодический урон и не могут перемещаться, телепортироваться, уходить в невидимость или атаковать. В общем, им настает полный привет. Пятая и пассивная способность, которая вам дается с первого уровня Nature as Guise, позволяет ходить сквозь деревья, если герой не получал урон последние 3 секунд. При этом он будет быстрее передвигаться и иметь усиленное лечение и восстановление здоровья. Хороший момент сейчас разыгрался. Блин, поздно заметил, что забыл запись. Ладно. Посмотрим, что сейчас будет. Так, вардик. Поставим вот сюда. Огр у нас убежал. Ну, правильно. Все у нас огры агрессивные сразу кидают. Второй скилл. Так. Самое главное, смотрите, вот сейчас ситуация. Никогда не бегайте от Трента по лесу. У вас область передвижения достаточно узкая. Определенное направление между деревьев. Если Трент кидает на вас первый скилл, так еще если он с виномом, то все. Он, скорее всего, вас напинает в лесу. Поэтому, если что, топорик с собой носите, чтобы быстрее из леса убежать. Потому что либо на развороте ударите и дальше бегите. Ну, хотя это вам не особо поможет. Иди сюда. Кстати, от крипов можно бегать через лес. В общем, не скидывают они скилл пассивный, трентовский. Поэтому можно передвигаться. Но если герой ударит, то все, скидывается. И эти 3 секунды вам покажутся очень долгими. Качаем второй скилл. Он нам нужен для отхила. Очень хорошо отхиливает. Так, вот второй скилл. Какой-никакой. Отхил был. Плюс замедление. Еще с первым скиллом. Так что он от нас. Джага, в принципе, понимает, что меня сейчас не так уж легко достать. Поэтому будет всячески гоняться за снайпером. Но сейчас он, я думаю, сейчас догоним. Вот и все. Двоих забрали. Они разделились. Могли меня гонять. Ну, хотя это еще бы хуже, наверное, было, потому что подставились они оба, потому что ближники. А снайпер бы спокойно накидывал бы им. Поэтому в такой ситуации им достаточно ситуативно, поэтому надо, пока не попробуешь, не узнаешь, что-то делать, в общем. Так, как мы саппорт, наверное, соберем сразу Меку. Сейчас посмотрим по ситуации. Мы максимально должны помочь своей команде. Так, Аркан, наверное. Аркан будет в данный момент сейчас поважнее. Мы достаточно агрессивно играем. Часто пользуемся скиллами. Смотрите, ребята, сами, что вам в первую очередь собрать. О, барочка. Иди сюда, мой хороший. Ты пришел очень вовремя. Вы видите, после первого скилла он выбрался, и вторым скиллом мы его замедлили.
Можно сразу проюзать и первый, и второй скилл, чтобы максимально было эффективно, чтобы он не убежал. То есть получается первый скилл, вином этот шарик и плюс второй скилл. То есть очень сильное замедление. Противник просто практически не двигается. Первый скилл стараемся кидать так, чтобы какое-то дерево задевало, чтобы урон был на 50% побольше. Это кажется вроде копейки, но на начальных уровнях они достаточно дают хороший урон. Вот Огр, смотрите. Он бежит по прямой. Ему некуда деваться. Ему надо только бежать. Так. Не забываем фармиться. Мы хоть и саппорт, но у нас очень важные слоты. Так, тень у нас там один внизу. Не для тебя. Золотишко. Баунти, надеюсь, ребята понимают. Это мне пригодится. Забрали нашего тени. Главное мипа не нафармить. Так, попукаем немножко его. Продолжаем фармиться. Курьер сил света был убит. Так, помочь, не помочь. Успею, не успею. Попробуем. Ага, пришел. Что пришел? Ладно. Может, хоть тени поможем. Что такое? У них, походу, еще вороны в нашем лесу стоят. Опс. Просто в наглую гуляют. Тени, походу, тут и вообще их не гонял. Пусть так и будет. Я думаю, уйдет. Иду в новую рощу. Вот Лина могла, в принципе, успеть. Давайте, ребята, давайте. Хоть кого-нибудь заберем. Снайпер молодец. Что на топе мне хоть помогал. Сейчас тоже неплохо сыграл. Вашу верхнюю башню атакуют. Ну как неплохо. Нормально. Масть. Почему бы и нет? Тени там в наглую толкает линию. Похоже, даже карту не смотрит. И сделай. А может, смотрит. Может, надеяться, что мы пока здесь отвлекаем. Он там снесет вышку. А что-то засмотрелся. Сейчас у меня такое ощущение, что заберут. Ну да. Заберите хоть, блин. Молодцы. Хоть так. Это тот момент, когда ты забываешь, что ты саппорт. Вашу верхнюю башню атакуют. Главное эту грань не перепутать. Какой славный вечер. Мы саппорты, мы помогаем. Блоковать можно, но не сильно не наглеть. Нет, наверное, не заберем. Брос слишком быстрый.
Раз так нужно. Мипа. Вашу нижнюю Рунку взял. башню атакуют. Сейчас мы его рунку разопьем. Да, конечно. Типа оригинал. Пускай так и думает. Побьем кого-нибудь в лесочке. Не забываем фармиться, еще раз повторюсь. Хоть по чуть-чуть, но мы будем копить. Постоянно поглядывая вниз на Тини. Все в ожидании увидеть убийство. Тини убил Лину. Ну или что-то подобное. Так дойду. Что-то у него не выходит никак. Надо ему помочь. Немножечко хотя бы. Он сильно зависит от своих скиллов. Поэтому соло. Чувак, ну старайся, старайся. Тебе нужно поднять уровень. Так, мы ее попугаем. Убить навряд ли ее смогу убить. Тени там что-то уснул. Ну ладно. Я, в принципе, много от него не жду. Мы пока через лесочек. Сваливаем. Интересно, придут к нам, не придут? Манкой поделились. Инваркерных хости. Линна что-то выжидает. Либо у нее какой-то коварный план. Либо она такая смелая. Куда все делось? Тини, наверное, очень лояльно с ней стоял на линии. Очень храбрая Линна. Скоро. По сути, Тини может с прокаста ее забрать. Что-то у них пошло не так. Какое нетерпеть сила приходит. Потихоньку уже. Про Джаггера что-то совсем забыли. Ну ладно. Силы тьмы укрепили свои Там друид. сооружения. Силы света укрепили свои сооружения. Сейчас он там покрепит. На виду у нас. Так. Пойдем наверх. Отгоним от вышки. Чувствую, сейчас будет жара. Иду в новую рощу. Так. Все, Огр. Ты допрыгался. Друид, ну давай. Давай, друид, ты чего? Ну ладно. Не в настроении он. А может что-нибудь покупал или изучал. Чуваки, сначала доиграйте бой, потом затаривайтесь. Вашу нижнюю башню атакуют. Для земли. Центральная башня противника разрушена. Просто тот момент, когда от вас нужны какие-то действия, помощь, вы там в ларьке сидите, либо еще чем занимаетесь, неподходящим по ситуации. Так, иди сюда. Башню атакуют. Огр, твоя очередь. Нормально, на палках ушел, но мы за ним не побежим. Не торопить. Проверим, но не побежим. О. Понятно, сразу на меня, отойдем. Наивный Мипа. В надежде, что кто-нибудь к нему в упор подойдет. Тени там щимят внизу. Нижнюю башню атакуют.
И вроде с одной стороны и вроде и плохо, но с другой стороны он отгоняет от нас сильного ДДшника, который просто фаст урон наносит очень быстрый. Силы Это Лина. тьмы укрепили свои сооружения. Может быть, ситуация вообще была бы у нас наверху по-другому, если бы Лина была наверху. Но Лина, походу, в надежде легкой наживы забывает, Башню атакуют. что нужна командная игра. В итоге мы забрали вышку верхнюю. Так, Бара, ты что тут у нас? Вардик, походу, стоит. Разбег. На кого? Угу, мейнвокера. Интересно, он видит? Сюда. Уже. Успеем, не успеем. Нетерпение. Курьер сил света был убит. Неловкий момент, когда ты понимаешь, что свитки нужны, а их нет. Достанем, не достанем, ну-ка первым. Через деревья. Понемножечку, но урон какой-то проходит. Благодаря ему мы и забираем Мипа. Сейчас. То есть вот он, чуть-чуть увеличенный урон. Вроде казалось копейки, но мы как-то забрали Мипа. Новую рощу. А вот сейчас мы не достали до дерева. В принципе, маленький урончик идет. Ну и по крипам, конечно, уменьшенный урон идет. Иначе бы мы пачку бы забирали крипов с одного скилла. А это имбалансно. Так, у нас есть талант. Качаем невидимость. Кстати, очень хорошая штука. То есть наш пассивный скилл, позволяющий сходить по деревьям. И благодаря этому таланту мы можем уходить в невидимость. Причем практически мгновенно. То есть, помимо того, что мы передвигаемся, так еще и незаметно. Благодаря вот этому таланту, нашему пассивному скиллу, частенько происходит ватханалия, скажем так, и противник просто... Обследно, нет? Происходят такие моменты, что человек тебя и не ждет. То есть в этой ситуации только варды спасут. Ты вроде думаешь, ну, там вроде Трента не должно быть, а он там стоит и ждет тебя. Так и сделаем. А сам иногда так играю. В замесах стоишь, не высовываешься, поджидаешь момент. Пусть так и будет. Первый, ульта. Кто-то через Метеорхаммер играет. Ну, ситуация у нас такая, что у нас ДД. У нас надо побольше им помощи. Я думаю, что мы соберем Владимир, Свое время. чтобы у них был отхил. Почему бы и нет? А вот Мипа. Да, придется. У них в лесу там, в нашем точнее лесу. Ребята вроде что-то делают. Тини наконец-то Вашу центральную забрал башню Лину. атакуют. Мы наконец-то увидели эту надпись на экране. Возмужал. Как Тини-то. дойду, так дойду. Бара-то у нас вообще что-то творит. Поймаем и не поймаем. Опс. И сюда. Какой быстрый. Растет семь.
Раз так нужно. Там еще Мипа. Еще бы чуть-чуть секундное промедление, меня бы в сетку поймал бы Мипа. Сейчас Нижняя Жага. башня противника разрушена. еще не время. Побалуемся. Интересно, как быстро они меня здесь поймают. А тот момент, когда чувствуешь безнаказанность и гуляешь. Опс. Где-то вард. А где вард? Как бы не попасться. Опс. А вот и вард. Для тебя. Ну ладно. Бывает и такое. Так, враги скапливаются на миду. Вашу верхнюю башню атакуют. Силы света укрепили свои сооружения. Попытка свести топ. Вашу верхнюю башню атакуют. Еще недавно здесь был чист. Ваша верхняя башня разрушена. Попробуем помочь инвокеру. Но он сам неплохо справляется. О, Алина. Вашу верхнюю башню атакуют. Хотя бы так. Спасем инвокера. Мне походу опять Алины кидают. Инвокер важнее. Не все там бот пытается толкнуть. Давайте не в тебя верим. Снайпер там кругаля наяривает. Вашу верхнюю башню атакуют. Какой чудесный день. Так, хватит помирать. Меньше лезть. Вашу центральную башню атакуют. Так, Силы света укрепили свои сооружения. подожди, Мипа, не убегай. Мы идем. Ваша центральная башня разрушена. Ладно, башню на миду потеряли. Главное, лица не тереть. Думаю, всему свое время. Все-таки решили пойти. Ну ладно. Бы и нет. Ну давайте попробуем. Бара кидается. Не ожидая, что кто-то есть. Просто тени забирает с прокаста Бару. Не знаю, что он Лину боится. А может, уже не боится. Пойдем потихоньку. Ну да, здесь вард стоит, я думаю. Раз Бара взяла разгон. Нетерпение. Нас видит. В принципе, это хорошо. Они сейчас будут ошибки совершать. Зайдем поближе. Есть. Жагир. Догоним, не догоним. Ну-ка. Стоять. Цветаю. Иду. И смерть уже. Резко все наши стали агрессивные. Нижняя башня противника разрушена. Меня
Мы что-то прям сильно залезли. Пойдем покачаемся. Нам тут нечего делать. Что такое? Хороший прокаст. Тени инвокера. Есть такие герои, у которых вместе очень получается мощные прокасты делать. Этих связок очень много на самом деле в доте. Порой удачная связка двух героев может зарешать просто игру. На своем опыте не одну связку такую видел, рассказывать не буду. Если интересно и вы играете в команде с кем-то, с другом, обязательно посмотрите с хорошей связки, если хотите побеждать на рейтинге. Потому что в соло на рейтинге тут не важно, какой у вас ранг, по факту все равно закинет с какими-нибудь рукастыми игроками, скажем так, в кавычках, с которыми будете, скорее всего, страдать. Поэтому шанс то, что вы будете понимать, что делать героем, увеличит ваши шансы на победу. Иди сюда. Иду. Вашу центральную башню атакуют. Мипа все пытается меня поймать. О, отлично. Парни. Вот, кстати, одна из связок. Тренд ультует. Инвокер кидает метеорит. Либо еще что-то массовое. И все. Противники не уйти, не убежать, не скрыться, вообще ничего сделать не смогут. Просто будут ждать. То есть за 2 секунды можно столько урона влить. Особенно если ауешного. Ну или даже в соло кого-нибудь забрать. Просто даже тебе никто не помешает забрать. Забираем вышку. Центральная башня противника Забираем крипов. Потолкуем. Ну, ладно. Жалко, что с нами тени нет. Бой. У него очень хороший контроль. Ну и прокаст достаточно мощный, много урона наносит. Не торопите меня. Бежит. О, чисто мне сейчас дадут. О, Верхняя башня противника разрушена. очень много урона меня влили. Снайпера сейчас заберут. А, может, не заберут. Не очень удачно зашли. Четыре к 1. Такое себе. 4 к 2. Сейчас друида заберут. 5 к 2. Вот это размен. Перерыв был очень Шикарно сыграли. кстати. Я Так, куда-то летит кура. Может, сейчас перехватим. Сейчас. Где кура? Да. Вашу верхнюю башню атакуют. Силы света Так, не укрепили понял. свои сооружения. Тетя кура. Пойдем потихоньку. Ладно.
Всему свое время. Улетела. Так скоро. Тини прям вцепился в эту башню, он эту линию держит и башню не отдает. Ох, догоню. Он, наверное, хочет, чтобы я ее похилил. Третьим скиллом. Так, таких больше просадок нам. Замесов таких. В минус. Рошан убит силами тьмы. О. В общем, таких просадок нам больше нельзя совершать, иначе будет очень плохо. Немного коры. Еще Рошана не забрали. Ну ладно. Почему бы и нет? Пусть Как говорится, ни в коем случае не сдавайтесь. На пол игры. Пригодится. Всегда что угодно может произойти. Даже если совсем все плохо. Возьмет кто-нибудь, отключится, либо еще что-то. Всегда доигрывайте до конца. Не раз было такое. Наверное, из 100% процентов 20. Нет, не 20, процентов 15, наверное. Выигрыши были реально чуть не по случайному стечению обстоятельств. То противники где-нибудь неправильно тактически поступят. То, блин, кто-нибудь выйдет в самый последний момент, то еще что-нибудь. Потому что многие игроки просто либо устают сидеть, всему либо там мамка послала спать, там, не знаю, либо кушать, я не знаю, потому что часто очень бывает, что люди не в какой-то неопределенный момент просто выходят, либо оффлайн, либо еще что-то подобное. Поэтому в соло рейтинг играйте до конца. Ну и вообще играйте до конца, потому что я думаю, что никто не поприветствует ливеров. не торопите меня. Лес врагов не отпускает. Затишье какое-то перед бурей. Нужно. Иду в новую рощу. Почти дособирали пайп. Сейчас будет веселей. Входящего магического урона по нам будет меньше. Пусть так и будет. Да не только по нам, но и по союзникам. А вот это наши друзья. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Нипа на палочках ушел. Джекер забрал снайпера. Самое плохое в таких играх соло, что некому крикнуть «Спаси меня, друган!». Чаще всего ДДшника вырезают в первую очередь. Правильно делают. А команда должна успеть или умудриться засеивать. Не успели. Два к одному. В нашу пользу. Мишка разбежался, поймаем, не поймаем. О, здрасте. Сами. О, наконец-то улетели эти шумные птицы. Поставим вардихи. Оставим людей без опыта. Силы тьмы укрепили свои сооружения. Снайпер, давай к нам уже быстрей.
У них только двое. Есть хорошая возможность снести топ. Может быть даже и мид, Противника разрушено. если успеем. Мипа у них нету. Казармы противника. Верхние казармы противника разрушены. Центральная башня противника разрушена. О, нет, не попал в этих. Сносим быстрее бараки. Центральные казармы Тяни. Эй. Центральные казармы противника разрушены. Опасный Джаггер. Давай, снайпер. Молодец. Двоих снайпер забрал. Джагу и Лину. Надо отходить. Надо отходить. Всему свое время. Этот снайпер какой-то ненасытный. Так уже нормально повтыкал. Сейчас еще бара. Нет, бара куда-то в кусты бежал. Причем бежал в наш лес, значит там варды стоят до сих пор. Они там вардят у нас. Вашу нижнюю башню атакуют. Такое нетерпение. Вашу нижнюю башню атакуют. Так, нам до пайпа чуть-чуть совсем не хватает. Сейчас мы быстренько нафармим. Ваша нижняя башня разрушена. Так и сделаем. Блестящие камушки. Деревья Так, еще пару крипчиков. не очень-то. О, пачки хватит. Быстроходно. Иду. Я думаю. Никогда не знаешь, как у тебя мипа попадется. Иду в новую Либо опасный, рощу. агрессивный, либо нормальный, либо вообще днище. Честно говоря, не знаю, к какому классу его отнести. Сейчас. Так скоро. Я думаю, что к среднему, наверное. Я видел, как играют не по 25 уровня. Там вообще продуху не дают. Как успевают все делать, непонятно. В принципе, все для полноценного, Пойдем, скажем так, ганга. Нападения, штурма. У нас все артефакты есть для нашей команды. У нас много ДДшников. Владимир Пайп. Самая главная лечилка с маной. Главное, чтобы ребята исполняли свои роли. Ну-ка, живите, ребята. Что будет замес? Стой, Джайга, не трогай его. Пойдет. Похилим. По большому счету, честно говоря, вот третий скилл, он, кроме брони, я ничего такого не вижу, чтобы он на таких
уже в хай-левелах чем-то помогал. Благодаря пайпу у нас очень много защиты магической. И по нам очень мало наносят урона. Отлично. Все, мега крипы. На них заходим. Уже начинается фан. Надо сносить. Не мучить ребят. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Жду в комментариях следующего героя для нового видео. Обязательно учту все пожелания. Кто больше проголосует за героев, того и выберем. Всем пока. Далеко на западе, в горах, лежащих за долиной прорицаний, лежат остатки древней силы, талики первозданной энергии, прорастающие глубоко в высокогорных лесах. Говорят, что то, что там растет, растет странно. Это место свято для сил природы, и его держат сокрытым и недоступным. Бесчисленные ловушки и опасности, покрывающие ту землю, всепоглощающие травы, смешанные животные и ядовитые цветы, но нет среди них ничего настолько же грозного, как могучие энты-защитники. Они – старцы-исполины, которым поручено сохранять мир в той опасной земле и не давать тем, кто живет в ней, позариться на то, на что не положено, а тем, кто снаружи, вторгаться без причины. Неисчислимые века они сторожили свою землю, несокрушимые и непотревоженные, и лишь отчасти знающие о меняющемся снаружи мире. Однако с расширением внешнего мира живущие снаружи прознали о Святой Земле и с каждой зимой становились все упорней и упорней. Вскоре они нагрянули, снарядив себя устройствами, чтобы рубить, и пламенем, чтобы жечь. И часто энты задумывались, что же это за хрупкие, изобретательные и жадные существа. Что же случилось с тем зеленым миром? Пришел и ушел век раздумий, 1000 теплых лет, погруженных в длинные, ведомые традициями, исследования, а между тем все больше и больше вторженцев приходили и питали их землю. Когда все, что когда-то цвело, уже завяло, любопытство перебороло осторожность. Было решено, единственный защитник будет отправлен во внешний мир, и ему будет поручено ходить по нему до тех пор, пока вновь не поднимутся ледники, и следить за меняющейся землей и населяющими ее существами, и узнать, какие еще неизвестные опасности могут грозить их священной земле.